Всем привет, мои змеёныши, и вы на новом канале Элина Змейка. И сегодня с вами я, Элина. Сегодня я буду смотреть цирковой цирк, или как это правильно называется, первую серию, вот. Вроде бы вот так вот. Ну, короче, да. Надеюсь, что у меня это видео сохранится в иншоте, и будет все чики-пуки. Весь интернет гудит, просто на всех, кого я подписана почти, все снимают про это. Я вообще не понимаю, что это за цирковой цирк. Ну, а мы сегодня с вами посмотрим. Приветствую, безумный Какой он красивый. в цифровом цирке. Меня звать Кейн, я ваш руководитель. Я покажу вам челюстно-потные сердце-останавливающие мозг выносящие трюки, которые вы еще никогда не видели. Не так ли, Баббл? Ты прав, Кейн, мне не терпится узнать, что Вау, ребят, посмотрите на само помещение. Мне очень нравится. ты приготовил для всех сегодня. Что ж, давайте не будем терять времени, начнем наше шоу. Гангелы, зубы, миссис Кингером, Рогата и Джекс и Калфон. Мы день за днем парим, от луны и до солнца без причин. Я точно не помню, но вроде бы ее зовут Помни. Она такая прикольная, мне она прям нравится. Где? Кейн, это один из твоих неписей или еще один додик? Потому что если это новый персонаж, нам придется всю заставку переделывать. Прикол. Я это повторять не буду. Ух ты! Похоже, у нас появилась новенькая в нашем веселом мирке. Как мне снять этот шлем? Ты только тяни сильнее, у нас же как-то вышло. Что происходит? И я одела какой-то шлем и оказалась здесь. Кто вы такие? Почему я не могу его снять? Где я? Тебе стоит немного успокоиться. Все же бывает в первый раз в жизни. Мы все через это прошли. Тебе всего лишь нужно это принять. Какого здесь происходит? Что? Не-не-не, дорогуша, мы не Чего? Хотя бы их запикали. можем здесь допустить такие нецензурные выражения. Безумный цифровой цирк – это место развлечения для всех возрастов. Ты, подруга моя, попала в чудесный мир зазеркалья, где ты не знаешь, что тебя ждет. Но мат не будет. Боже мой. Ладно. А где тут, ну знаешь, выход? Слушай, ты только не кипиши из-за этого. Но тут мы еще не знаем. Его нет. Что? Заткнись, Джекс. Ну да, он прав. Добро пожаловать в новый дом и новое тело. Новый дом? О чем ты? Ребята, помягче, прошу. Мы тут застряли на долгие годы. Старпер Кингер тут вообще с незапамятных времен. Кто-то что-то Ну, заяц вообще обалдевший. Капец. сказал о коллекции букашек. Поэтому он спятил. Спокойствие, главное спокойствие. О, хорошо. До меня дошло. Это просто сон. И мне нужно играть свою роль, пока я не проснусь, да? Ну, допустим, крошка. Я без понятия, как их всех зовут, но вот этот кролик вообще, о май гад, он оказывается романтик. Они снова разбили мою комедийную маску. Что ж, Кейн, устроишь для новенькие приключения или как? Я бы хотел бы устроить небольшую экскурсию по нашему цирку для начала. Полетели! Тут у нас стоит Шипито. Здесь ты можешь заниматься всевозможной ерундой, абсолютно разными вещами. Например, ты можешь...
игры с мячом, мини-гольф и так далее. А здесь находятся наши земли. Утопись в здешнем цифровом озере или поселись на цифровом карнавале. Ну, Чедени, если тебе не лень, не выбирай, пока все не пошло на бекрень. И это все, что тут есть? Конечно нет. Это пустота. Мы не решались идти дальше пустоты. Даже я не знаю, что там. Значит, Когда мы находимся здесь, я могу не спускать своих сотен всевидящих глаз с себя. Привет, Кейн. Я люблю тебя. Давай убираться, пока луна не возбудилась. Вот, теперь я знаю двух героев, Кейн и Помни. стоп, что значит? Воу, пора немного убраться. Будет сделано, босс. Почему ты такая? Стой, погоди. Тот выход, что я видела там. Через него можно уйти? Выход. Да если бы был способ свалить, никого бы здесь уже не было. Да, о чем ты говоришь? Уверяю вас, тут нет никакой волшебной двери на выход. Видимо, у тебя просто произошли цифровые галлюцинации. Твой разум только осваивается в цифровом пространстве. И я клянусь, я видела... Цифровые галлюцинации! Стопудово этот Кейн или Каин скрывает что-то. Короче, эти зубы, десна, во. Как насчет того, чтобы сменить тему? Как тебя зовут? Меня зовут... О боже, почему я не могу вспомнить свое имя? Никто не помнит свои имена при попадании в цифровой цирк. И, кстати, единственным, чем я могу управлять, так это вашим разумом. Но зато ты можешь придумать себе новое имя. Как меня зовут? Не забивай голову всякой ерундой. Ты можешь выбрать себе уникальное имя. Вы подтверждаете, что выбранное вами имя не будет нарушать условия лицензионного соглашения цифрового цирка, а также, что в вашем имени не будет использоваться нежелательный, непристойный, дискредитирующий откровенного характера контент, а также незаконную или ненормативную дикцию. Ну и что ты думаешь? Как-то пофиг, любой подойдет. Ну что ж, посмотрим. Если мне дадут авторские права уже на 5-е видео, потому что мне уже дали столько авторских прав просто так. И если на это дадут, то я вас прибью. Как тебе имечко? Наверное... Точно, оно ужасно. Крутим еще. Как тебе имя? Помни. Сойдет. Я думаю... Крякнуться мне. Ты прав, Джекс. Нам пора устроить испытание для нашей новенькой Помни. Я сказал это 5 минут назад. Ты любишь приключения, развлечения, восхищение, ужин, боль, страдания. Мою оценку скажу в конце. А я смею болеть тревогу, творожный тортик. Ты паразит! Но от него я точно этого не ожидала. Я откажусь. Ну, раз ты уже здесь, тебе придется пройти небольшое вступительное испытание, чтобы ты наконец поняла, как тут все работает. Что? Господи, я не хочу вступительных испытаний. Не парься, Зубл. Я придумаю испытание, в котором ты не будешь играть важную роль. И это испытание под названием... Найти всех глоньков. Все верно. Каждый уголок нашего шапито кишит глоньками, и вам нужно найти их. Но кто они? Спасибо, что спросила, Баббл. Они мелкие... Что они делают? Они... Как они Глоньки — это мелкие озорные фигуры, которые забирают все, к чему только прикасаются. Только спросить, зачем они вообще это делают? Как их остановить? В ответ вы найдете сами. Желаю вам удачи и веселья, мои суперзвездочки! И что это все значило? Это просто очередное маленькое испытание Кейна. Они дают немного развлечься, понимаешь? Не дают нам сойти с ума. Говори за себя. Если кому-то должна, всем прощаю. Боже, прошу, нет, нет! Прошу, помогите! О нет, не убери Зубл. Проехали, есть кто-нибудь хочет? Ой, стой, пойдем сначала к Кауфму. Думаю, он очень захочет познакомиться с Помни. Моя неприступная крепость! Хочешь пойти с нами проведать Кауфму? Нет, если честно, мне кажется, Кауфман сошел с ума. При нашем последнем разговоре он все время бормотал о каком-то выходе. Прямо как ты, Помни. Может, ты тоже сходишь с ума? Но погоди,
Если это так, то, может, в теории выход и вправду есть? Не, это значит, что, скорее всего, ты тоже скоро свихнешься. А что насчет Джубл? Я думаю, надо спросить у него о нем. Если он реален. А это не так, потому что это все сон. Она все еще думает, что это сон. А почему ты так пялишься на меня? Мне плевать на все. Я здесь исключительно ради приколов. Так, с меня приколов хватит. Ты, я и помни, проверим, как там Кауфма. А эта мелкая плакса и местный чудик как-нибудь разберутся, как нам вернуть Зубл. Ты думаешь, оставить их вдвоем — это хорошая идея? Конечно. Они оба полностью психически уравновешены, а значит, прекрасно справятся вдвоем. Пошли, дамы, навестим Клоуда. Моя комедийная маска снова разбилась. Так трогательно. Гангл, ты испугала меня? Ну вот, где мы все живем. Ну или место, где мы спим ночью. Несмотря на то, что мы можем и не спать, иногда хочется немного отдохнуть от всего и чем-нибудь себя занять. Понимаешь? Я уверена, для тебя уже есть... О, вот, у тебя уже есть свой номер. Я все еще в замешательстве. Например, об испытаниях. Зачем на них вообще ходить? Почему бы не узнать, как отсюда уйти? Ну, мы уже пытались, когда прибыли сюда. Просто спустя время ты начнешь понимать, что тут нет выхода, а каждая жалкая попытка его найти будет немного сводить тебя с ума. А потом ты начнешь спрашивать, как тут появилась, и забывать, кто ты вообще такая и почему все еще жива. Но когда ты потеряешь и рассудок, то точно сотворишь что-то ужасное. Но, пожалуй, мы поговорим об этом в другой раз. Найдем плюсы. Испытания дают не заскучать и держать разум в рабочем состоянии. Хорошо, что это только сон, не так ли, помни? Что мы тут забыли? И что делаем? Мы навещаем нашего друга. Может, его нет в своей комнате? Надеюсь, с ним все хорошо. Не бойся, плюшевая, у меня есть ключик. Что? Стоп, что? Как? Ты, может, от моей комнаты есть ключ? У меня есть ключи от каждой комнаты, но все в порядке. Кстати, я кое-что оставил в своей комнате. Дай знать, если найдешь это. Надеюсь, ты не боишься многоножек? Джекс, это мой единственный страх, зачем тебе это нужно? Там может быть совершенно что угодно. Пока не увидишь, не узнаешь. Надо же, я его обыскался. Спасибо, что присмотрел за ним, Кауфи. Я пошел, пока. О, Кауф мой щиток заглючил. Такое бывает. Что? Это та самая ужасная вещь, о которой я ранее говорила. Момент, когда ты теряешь рассудок. Ладно, стой. Возможно, мы еще можем это исправить, позвав Кейна. Кауфман, слушай, я знаю, мы не всегда ладили, прям когда я лживо смеялась над твоими шутками, но, клянусь, я и вправду считала их смешными. Я тогда просто встала не с той ноги. Блин. Думаешь, что тебя получится выводить меня отсюда? Я понимаю, если сделать Зови Кейна или вот этих зуб. тебе не получится. Прости! Я уже забыл, зачем мы смотрим сюда. Мы видели, как Глоинки разобрали и утащили Зубл, помнишь? О, да, спасибо, что напомнила.
Походу, у нас это не очень получается, да? Ребят, поесть не хотите? Джекс! Мы нашли нору Зубл. Круто. Как дела у Кауфма? Надеюсь, он еще не зол на меня за то, что я не смеялась над его шутками. Все в порядке. Кстати, я никогда его не видел таким счастливым. Рад это слышать. Значит, он еще не совсем сошел с ума. Вообще, у него для вас подарок. Коллекция букашек. Я думаю, это гнездо. Привет. Рогата? Тебя ведь так зовут, да? Эй, слушай, я не хотела тебя оставлять тут. Просто глянь на мою руку. Я немного растерялась. Хорошо. Тебе сейчас нужно найти Понимаю тебя, помню, но, блин, беги к Кейну. Кейна. Он сможет помочь мне. Ну, ладно. Но где мне его искать? Если честно, не знаю. Просто смотрите, зови его. Ладно. Я его найду, а ты оставайся здесь. Хотя ты и так не можешь двигаться. Просто держись тут, а я вернусь. Обещаю. Отлично. Мне жаль, что первый день так ужасно. Да не парься вообще об этом. Я пойду тогда искать Кейна. Кто-нибудь? Кейн! У нас тут небольшая проблемка. Ау! Кейн! Что за нелепая форма негнойской расы А это еще кто? осмелилась зайти на территорию королевы Глоинков? Так вот кто ты. Наверное, следовало бы спросить у меня разрешение перед тем, как показать мне что-то настолько отвратительное. Как же мерзко звучат слова Похоже на змею и щуку. из уст кроликоподобного существа в присутствии моей королевской фигуры. К слову, я тоже своего рода король. Я бы хотел вас вежливо попросить... Зубл вернулась. Привет, Зубл. Помогите мне, идиоты! Как грубо, Зубл. Не хочу тебе помогать. Я вам говорю, если мне дадут авторские права, я вас прибью. А ты, как тебя зовут? Обалдел. Нет, я опять проиграла. Да! Поймал. Кингер, мать твою. Налево. Ничего страшного. Это я, когда меня обозвали. У кого какие проблемы, блин? Спрятаться, спрятаться, спрятаться!
бегом за Кейном. Боже, где этот Кейн? О, зря. Где бесконечно дверей, зря она туда полезла. Твой ассортимент цветастых персонажей. Разве трудно понять, что все принадлежит Глоингам? Я есть Глоинг. Ты станешь Глоингом. Все станут Глоингами. Это странно и тупо. Вы еще смотрите на меня? Да я здесь даже не ради испытания. Я просто прячусь здесь от... Ох, господи, ты в порядке? Ты же не видела то игровое шоу, верно? Я... О чем ты говоришь? Что происходит? Это просто Кауфман, не переживай. Кауфман заглючил? Да я тебя умоляю, все путем. Ты права! Как нам отсюда выбраться? Ребята, нам туда. О, Да, вы вперед. Ага, сейчас. Вот, да я не знаю, как его назвать. Стоп, а почему помни тут нет? Разве это не ее испытание? Не мешай мне слушать эскалатор. Иди назад. Что, мне что-то это вообще не нравится. Оу, Баббл, ты знаешь, как Да прикалывайся. заставить меня сказать эту фразу. Воу, сигнал тревоги на Воки Watch в такое время? Нет, кто-то решил посетить пустоту. Они же все испортят. Ну вот и все. И что за бельберда тут произошла? А, ну да, это ж я. Кейн! Кауфма, похоже, прошел через Кауфмос и заглючил. Кауфму заглючил? Почему вы раньше не сказали? Ты у нас отправляешься в подвал. Нифига. Я не могу поверить, что Кауфман так просто сдался. То есть без обид, но я думала, что Кингер будет первым, кто заглючит. Благодарю. Вот поэтому не стоит никогда и ни в чем полагаться на Кингера.
Мне это стало больно. Мне, пожалуй, следует извиниться за то, что я врал вам о выходе. Я знаю, как вы сильно хотите, чтобы он существовал, но поймите меня, я так долго думал, что можно там запихнуть, что просто чуточку не успел его закончить. Ну, вы же знаете, как мне не нравится, когда люди видят мои незаконченные проекты. Особенно, когда они натыкаются на пустоту. Проехали. Похоже, вы смогли победить краеугольников, а значит, испытание окончено. Вашим призом будет шикарный цифровой пир, приготовленный нашим шефом Пабло. Сделано со всей любовью, которую мне разрешено давать. Наконец-то! Умираю с голоду. Ты даже ничего не сделал. И что, голодным-то я могу быть? Так, погодите, нам же не обязательно есть, пить или спать в цифровом мире, потому что здешняя еда просто создает иллюзию Короче, помни, в шоке, а я тоже. еды без каких-либо питательных веществ. И ты заткнись уже. С каких пор это ты спец по цифровому миру? Спец почему? Очень прикольный, но то, что там есть маты... Да, кому я вру, корненько? Ну, короче, очень прикольный. Ставлю миллиарды из 10. Очень понравился, вот. Но на этом, ребятушки, все. Надеюсь, что вам понравилось это видео. Пишите тоже оценку этому мультику, вот. Мне будет очень интересно почитать. Думаю, что... Вторую часть я даже посмотрю, но уже без реакции, а просто. Всем пока-пока.